Всем привет! В этом уроке давайте научимся импортировать в наш проект картинки таким образом, чтобы они были вшиты в наш результирующий бандл. Сейчас сделаем и поймем, что это вообще значит и как это работает. Так, давайте представим, что дизайнер вам нарисовал профессиональный логотип logo.svg, и вы его положили в папку src assets images logo. Отлично. И теперь вы хотите вставить этот логотип вместо текста в ваш layout, чтобы логотип отображался вот здесь. Так, и в этот раз мы будем подгружать его новым способом. Устанавливаем в зависимости нашего веб-апа, причем в разработческие зависимости, потому что это будет нужно только при билде, плагин для White, который называется SVGR. Установив этот плагин, его нужно подключить. Подключаем следующим образом. Идем в whiteconfig.ts и импортируем его. И так же, как мы применили React, применяем SVGR. SVGR. Хорошо. Сейчас, когда все установится, типы подтянутся, и все будет в порядке. Также нам нужно зайти в файлик white.env.dts и добавить следующую строку. Это можно узнать в документации к этому плагину. Хорошо. Добавили, чтобы типы опять же работали. Хорошо. Давайте дождемся его установки и пойдем его применять. Так, отлично. Плагин установился. Пойдемте применять. Если мы хотим импортировать SVG так, чтобы оно осталось внутри нашего кода, что это значит, поймем, когда сбилдим и посмотрим, мы импортируем следующим образом. Зашли в наш layout и импортировали картинку. Мы ее импортируем вот так вот. У нее теперь есть свойство React Component. Вот. Но мы не хотим, чтобы наша иконка назывался React Component, и поэтому мы его переименовываем в logo. И теперь этот компонент называется logo. Теперь нам нужно его вставить вместо нашего текста. Причем мы можем весь div им заменить. Просто говорим, что это теперь logo. Хорошо. И получается, что оно у нас вот такое. Так, давайте сохраним и посмотрим, что у нас получилось в браузере. Так, вероятно, нужно перезапустить фронтенд. Угу. Так, отлично, логотип встал, но надо стили поправить. Пойдемте поправим стили. Так, видим наш логотип и правим стили на такие. Небольшой паддинг сверху, ширину в 100%, в то же время максимальная ширина 130 пикселей, высота автоматическая и отступ снизу. Хорошо. Так и все, уже красивый логотип. Отображается нормально везде. Хорошо. Так, мы его интегрировали. Давайте проинспектируем код и посмотрим, как эта картинка вообще сюда встала. Как мы видим, у нас здесь появился SVG. Так, сейчас. Ага, SVG с классом logo. А внутри SVG у нас вот всякие там path. То есть буквально у нас в контент этой картинки подставился ее контент из ее файла. То есть сама SVG в оригинале выглядит вот так. Хорошо. Это здорово, что она подставилась, и в отличие от 404 картинки, которую мы используем на этой страничке, чтобы получить эту картинку, браузер будет делать дополнительный запрос к этой картинке, чтобы ее получить. А благодаря тому, что логотип мы вставили с помощью SVGR, дополнительного запроса к этому логотипу не будет. Давайте сбилдим наше приложение и убедимся в этом. Так. PNPM v build. Угу. Так, все билдится. Смотрим в папку dist.
смотрим в Assets и видим, что лого сюда тоже добавилось. Но на самом деле оно здесь не нужно. Почему? Потому что если мы посмотрим на его контент и скопируем какую-нибудь уникальную строку, которая наверняка есть только в этом файле, вот это. А теперь откроем наш JS-файл и сделаем поиск по нему, мы обнаружим, что в этом файле уже вшита наша картинка. И, соответственно, когда мы будем рендерить наш проект, эта картинка просто возьмется из единожды загруженного JS-файла. А эту картинку он сюда добавил просто по старой памяти, потому что он видит, что она здесь есть, и он ее туда кладет. Но она на самом деле не будет дополнительным запросом подтягиваться. Вот. Таким способом рекомендую подгружать картинки, которые занимают мало места. Этот лого SVG весит очень мало. Вот если на него посмотреть, все SVG-картинки, они такие. Сколько там? Вон там 5 килобайт. Нормально. Могла бы и поменьше, конечно, весить. Ну ладно. Хорошо. Все. И таким образом картинки подгружать мы тоже научились. Можем двигаться дальше. Всем спасибо.